В Севастополе началась активная фаза ремонта водопроводных сетей. Об этом сообщил в социальных сетях губернатор Михаил Развожаев. До 15 декабря в городе отремонтируют 6 сильно изношенных объектов водоснабжения. В частности, в районе 2-го километра Балаклавского шоссе, улицы Софьи Перовской, Первомайской, Ливаневского и Тимирязева. На 4 из них работы уже начались. Капитальный ремонт водопроводов проведут бестраншейным способом. Рабочие будут разрывать не всю дорогу, а только определенные участки, куда будут вставлять трубу. Во время проведения ремонта жители будут получать воду без перебоев по временному трубопроводу.